Ну что, приветствую. Решил я продолжить предыдущий ролик, связанный с тем, что у автомобиля есть стук с правой стороны. Непонятно где он, либо сзади, либо спереди. Да и вообще, что это за стучок, что за деталь вышла из строя. И невозможно ее определить на подъемнике. В общем, по первости, если помните, я говорил, что мы подняли ее на автоподъемник и с помощью монтировки начали осматривать автомобиль. Ну, причину не нашли. Вообще, как бы опытный специалист-диагност. Почему я говорю опытный? Потому как, возможно, подошли слишком халатно к тому, чтобы посмотреть все-таки данную неисправность. Сделали только один осмотр на подъемнике. В общем, второй раз, когда я приехал, сделали уже по настоянию не только на подъемнике, уже сам смотрел, и дополнительно на яме. Но когда на яме осматривали, нам еще пришлось ее раскачивать. Двое стояли, раскачивали справа налево, а третий человек осматривал автомобиль снизу. В общем, определили, что это линк спереди. Ну и заменили его. В общем, сейчас продемонстрирую. За этот период, пока мы ехали, стучка не было. И еще я в прошлый раз показывал, когда вот такие действия делал. Автомобиль раскачивал в движении, то был слышен стучок. Сейчас этого стучка нету. Поэтому я надеюсь, этот ролик все-таки оказался вам полезным. И я почему его решил снять, потому как когда данная проблема на моем автомобиле возникла, это Audi A6 2013 год, 2.8 Quattro, то я полез в интернет. Наверняка сейчас все лазят в интернет, потому что хотят ее как можно быстрее устранить. То как сейчас в сервисе необходимо записываться, необходимо еще иметь свободное время. Ну и в принципе, как бы и время найти тяжело, и в сервис согласовать, ну, как бы не совсем удобно. Да и вообще машина в последнее время практически всем нужна, и всегда, и сейчас. Ну и к завершению, в интернете я скажу, что я ничего не находил. Ну и специально снял данный ролик, чтобы он какую-то пользу все-таки принес. Но еще помимо всего этого, стучок не обязательно может быть именно линком. Поэтому желательно заезжать в большинство сервисов, где вы действительно знаете, что работает специалист, и ее может определить максимально качественно и быстро. Потому как я в предыдущем ролике рассказывал, что был автомобиль Audi A8, где была, скажем так, проблемка во втулке стабилизатора, а решение проблемы обошлось 500 тысяч человеку. Поэтому, если данная проблема интересна кому, можете задать вопросы, я постараюсь на них ответить. Ну и как бы кому понравилось, поставьте лайки, поделитесь с друзьями. Всего вам хорошего.